Вот, это театр Геннадия Чихачева. Вот мы сейчас возле него находимся. Сейчас посмотрим, что здесь. Сегодня никакого спектакля нет. Просто сейчас посмотрим, обойдем, посмотрим, как он выглядит с всех сторон. Вот вход в театр, оказывается, вот здесь. Еще раз выйдем, просто посмотрим. А вот это сама улица, вот, которая здесь вот левее. Это вот она и есть. Вот Рязанский проспект, он находится вот там. Вот если смотреть лицом, мы сейчас смотрим театр, то там метро находится, Рязанский проспект. Где-то, наверное, минут 10, вот так вот идти, 15 максимум. От метро Рязанский проспект. А это первая Новокузьминская улица, вот она и есть. Вот я сейчас на ней стою. На этой улице. Ну вот так вот он выглядит. Вот театр, значит, там. Вот здесь это парковка. Сейчас мы посмотрим, как здесь он выглядит. Со служебного входа. Обойдем его просто. Это служебный вход здесь вот. Служебный вход. Ну вот так, ничего особенного. Ну такое здание, да, достаточно большое. Ну вот это сейчас я иду в сторону метро. То есть когда идешь из метро, вначале вот сюда вот попадаешь. С этой стороны вот выходишь. И здесь вот такой вот есть скверик небольшой, вот скамеечки. Вот так вот он выглядит с этой стороны театра.